Добрый день, дорогие друзья! Решил снять обзорчик небольшой. Купили сегодня чайник Витек VT1169SR вместимостью 1,8 литра. Ну, будем открывать, смотреть, что у нас чайник. Значит, здесь у нас коробочка, гарантийный талон. Инструкция по эксплуатации. А вот и чайник сам. Запечатано. Этот чайник пишет производитель, прослужит в 5 раз дольше обычного. Значит, вот надпись такая интересная. Чайник у нас металлический, значит, пластиковая вставка, это вот ручка, крышка, в крышке есть вставочки пластиковые, дно тоже пластиковое. Значит, что нам пишет производитель? Значит, открытие этого чайника происходит вот этой кнопочкой. Сюда заливается водичка. Так, понятно. Значит, пишут, что это нержавеющая сталь. Не подвергается коррозии. Так, дальше, значит, у нас здесь есть вот такая вот подставочка под чайник. Значит, тоже из пластика, раздельная. Значит, шнур, ну, не особо длинный, чтобы вам видно было. Ну, метр длиной. В принципе, для чайника достаточно. Значит, нагревательный элемент у данного чайника скрытый. Тип управления механический. Здесь вот индикация есть уровня воды. Кнопочка с выключателем. Вот такая, довольно-таки все как у обычного чайника. Но какой плюс? Пишут нам, что производитель китайской КНР, значит, дает гарантию производитель 36 месяцев, то бишь 3 года. Вот, покупали мы видео. Вот чек. Здесь прописано 36 месяцев. Значит, в функциях заявлено, что и данный чайник имеет фильтр от накипи, что является большим плюсом. Ну, как в обычных чайниках: отключение при закипании, отключение при снятии, отключение при отсутствии воды. Ну, сейчас мы это все проверим, как будет отключаться без воды. Уважаемые друзья, значит, вот я подключил данный чайник. Сейчас будем проверять, как его функции работают. Отключается ли он при отсутствии воды. Вот, чайник пуст. Переворачиваю его. Всем видно. Так. Ну, чайник пластмассом, в принципе, не воняет. Никаких там нету. Ну, пробуем. Включаем. Смотрим, работает ли данная функция
заявленного производителя. Будет ли он отключаться без воды. Вот, отключился, все работает. Ну, теперь будем проверять, сколько он вскипятит. Ну, теперь я налил полный чайник воды. То есть, вот, видно. Вам, если не видно. Вот, на линеечке видно, что полный 1,8 литра. Сейчас посмотрим, за сколько вскипятит данная модель нам. Почти 2 литра. Нажимаем кнопку начало здесь и включаем чайник. Все, секунды побежали, ждем. Ну, дорогие зрители, прошло уже практически 3 минуты. Ждем закипания. Уже вода нагрелась. Ждем, когда выключится чайник. Что еще хотелось бы сказать, что при покупке заявленная стоимость на сайте магазина МВидео была 1490 рублей. Но при онлайн заказе и оплате онлайн, значит, нам дают скидочку 5%. Купил я, получается, данный чайник за 1415 рублей. Значит, скидочка составила 75 рублей. Ну, вроде немного, но все равно приятно. Значит, уже прошло почти 4 минуты. Ну, думаю, сейчас он должен выключиться. Нажмем сразу стоп и посмотрим. Все, вот чайник закипает. Ну, прошло уже практически 5 минут. Четыре 47. Такое время закипания полного чайника. Ну, все, в принципе, обзор окончен. Больше сказать нечего. Посмотрим, как эта покупка будет работать в дальнейшем. Ну, а кто решит покупать, в принципе, чайник хороший. Плюс радует гарантия. Ну, всем спасибо. До свидания, до новых встреч. Всем удачи.